А ск... можливо, декілька слів. Добрий вечір. Мені дуже приємно і почесно бути серед спортсменів, серед людей, серед яких я, на жаль, ніколи не був діючий спортсмен. Хоча, якщо тут сидять взагалі, наприклад, Саша Гірко, вони знають, що я вас всіх знаю по суті і за вас завжди переживаю, хоча нічого не можу допомогти. На мій погляд, ця номінація, вірніше, ця нагорода, може бути іменною. У нас було дуже багато відомих тренерів. Я краще знаю командні види спорту Лобомовського Ігоря Турчина, але і серед інших є прекрасні і були прекрасні тренери. Тому я бажаю вам зробити цю нагороду іменно. Знайдіть когось, хто виховав найбільшу кількість олімпійських чемпіонів, чи золотих медалей, чи підопічні нагородів. І хай воно буде іменно. Не знаю, хто виграє, але. Можно Ничего. Не хочешь ничего сказать? Пару слов хотелось бы сказать, особенно э, поблагодарить Сергея Назаревича, руководителя олимпийского национального олимпийского комитета за то, что. Сложно. Сложно. Для страны, экономической, для спорта. Мы видим, что юбилейный э, такой Оскар спортивный проходит в прекрасном настроении. Э, в Олимпийский год, который очень важен для всего спорта и для нашей страны. И для наших спортсменов. И как никто э, герой спорта, это наши тренера. Это те люди, которые живут спортсменами и живут победами своих спортсменов. Которые больше, чем просто тренер. Это и учитель, это и отец, потому что больше, чем родители находятся вместе с, э, со спортсменами. И это и друг. И э, уверен, что в каждой победе спортсмена есть э, частичка души его тренера который переживает, который живет вместе с ним всю спортивную да, жизнь. И вдвойне приятно, что в этом году мы все вместе будем наблюдать и переживать за наших спортсменов и в футболе на Евро э, во Франции. И, конечно же, в рио де мы ждем от наших спортсменов прекрасных <laughs> выступлений. Но, а сегодня, сейчас, я думаю, перейдем. Андрей, а я хотел бы давайте думаем, что Сергей Бубка от Олимпийского комитета пообещает медали. І ви від Федерації пообіцяєте медалі. Так що. <риклад> Нам служні. Я думаю, що наші теж футболісти. Ми віримо, ми віримо в це. Так, ну, Шановні, найкращим тренером серед вас э, названо Геннадія Серту. Тренер року. Вітаємо! Ваші подарунки? Найкращий тренер року отримає сільні подарунки від спонсорів та партнерів свята. Сертифікат від мережі гіпермаркетів епіцентр та брошову премію в розмірі 50 тисяч гривень від національного олімпійського Номинанты также получают ценные призы от партнеров Национального Олимпийского комитета. Вам слово, пожалуйста. Для меня, конечно, очень неожиданно. Знаете, я как тренер могу просчитать успехи своих спортсменов, но победить в номинации «Лучший тренер» я, честно говоря, не смог бы. Потому что со мной в номинации находились тоже два великих тренера, которых я очень уважаю. И которые Я хочу сказать, сегодня, когда открывалось это торжество, мы все увидели э, нашу Академию спорта. Э, для меня великая честь, что этими людьми был выбран я. Так как я их считаю, это великие спортсмены, это легенды нашего спорта. Большое вам спасибо. И, конечно, я хочу поблагодарить Национальный Олимпийский комитет э, во главе с Сергеем Назаровичем и его команду. Это наши друзья, наши помощники, которые нам помогали в трудную минуту всегда. Поблагодарить также и Министерство молодежи и спорта во главе с Игорем Александровичем, который финансируют нас в это трудное время, помогают нам, приобрели нам комплекс нарядов, с которым мы можем готовиться. Я хочу заверить вас, что я и, я думаю, все наши гимнасты приложат максимум усилий, чтобы оправдать ваше доверие на медалями на самых ближайших соревнованиях. Спасибо вам большое. Я желаю вам вашей жизни, здоровья и счастья. Спасибо.